Я родился в городе Запорожье, в знаменитой истории и будущем. Город расположен на реке Днепр. Сегодня в городе Запорожье проживает 800 тысяч человек. Проспект Ленина – самый длинный проспект Европы, длиной 12,8 километров. Он начинается уже с дорожного вокзала запорожья 1 и пересекая весь город, заканчивается возле для прогресса. Прогресс имени Ленина стал основой развития всего промышленного комплекса Запорожья. На базе мощных ГЭС выросли предприятия гигант Запорожсталь, Сталь, Автозаз, Турсич и так далее. которые университеты, техника училища, учебные учреждения. Прошлых и гостей города широко открыты двери музыкально-драматического театра имени Магара, концертного зала областной филармонии имени Гринвика, кукольного театра, дворцов культуры и культуры. В Днепре расположены чудесные пионерские лагеря, базы отдыха, можно покормить лебедей и отдохнуть на аттракцион. Меняться души с мамой и папой можно в Запорожском цирке. Пошади Маяковского возле фонтана жизни. Я люблю кормить голубей, рассматривать картины художников. Вчера мы гуляем возле часов Люблю на бульваре Шевченко возле здания Запорожского городского совета. Пошади поля радует глаз два больших радиальных фонтана. Металлургов – одна из самых активных в город. города. На карточке города читает стадион Металург. На нем выступает моя любимая футбольная команда Металург. Примечательностью города являются два двухъярусных мототорных моста через Днепр, соединяющие право и левый берега Запорожья, через остров Хортица. И виденные виды на Запорожье открываются с острова Хортица. Здесь, в Запорожье, дух, который помнит, как казаки легендарное письмо туэцкого султана писали. отдыха и туризма, развязка транспортной сети, спортивно развлекательных центров, парков и скверов. На левом берегу Днепра возник монумент переправ, памятник солдату, который благодаря своему героизму дошел до Днепра, форсировал его и завоевал великую победу. в Запорожье. Железно обещаю хорошо учиться и в будущем развивать свой город. Поет Запорожье.